Доброе утро, дорогие родители и любимые наши колосята! Сегодня мы с вами будем мастерить поделку для дыхательного упражнения. Для этого нам понадобится лист цветной бумаги, тарелочка для клея, карандаш, трубочка, ножницы безопасные, которыми может работать ребеночек, обычный клей ПВА и салфеточка. Берем лист цветной бумаги, нашу тарелочку и обводим ее. Дальше берем ножнички и вырезаем. Вырезаем аккуратненько по контуру, который мы с вами провели. Такая у меня летучая бумага получилась. Так. Вот наш кружочек уже получился. Вот. Теперь мы должны с вами разрезать вот такими надрезиками небольшими по контуру этого кружочка. Получается как небольшое солнышко, видите? Разрезаем. Это можно доверить и ребеночку, это очень простая работа. Дальше, те уголочки, что мы с вами разрезали, нужно загнуть напополам и все в одну сторону. То есть вот такими движениями. Раз, раз. Раз, и у нас получается такое небольшое солнышко. Загибаем уголочки, все в одну сторону, равномерненько. Так. Это также можно доверить ребеночку, потому что это очень простая работа. Всего лишь загнуть уголочки. У нас получилось вот такое вот небольшое солнышко. Мы, конечно же, можем нарисовать глазки нашему солнышку, носик и губки. Дальше, на обратной стороне нашего солнышка мы нальем капельку клея, совсем немножко. Так, и теперь берем салфеточку, отрываем небольшой кусочек от нее и вот такими движениями скомкиваем маленький комочек, приклеиваем на нашу серединочку. Вот, получилась такая вот поделочка. Дальше ребеночек берет трубочку и получается небольшое волшебство. Видите, это помогает развить дыхательное дыхание. Всем пока!